кстати, не только Гарлем, в Нью-Йорке в честь Харлема назвали Бруклин, это тоже есть Брюкелен, город в Нидерландах, и этот район основали переселенцы из города Брюкелен в Нидерландах. Также Кони Айленд, это Кюнен, это типа кролики, то есть остров кроликов. Потом там Стейтен Айленд, это тоже там Стейтен, это ну, типа парламент нидерландский. Потом Бронкс, это фамилия нидерландского фермера. То есть там по Нью-Йорку куча-куча всяких названий, которые на самом деле за голландского языка пришли, потому что Новый Йорк был новым Амстердамом при основании. То есть это вообще Нью-Йорк, Голландия, короче говоря. Его основали нидерландские колонисты, а потом англичане приехали и захватили. Кстати, Уолл-стрит, это улица на месте стены, которую построили нидерландцы для защиты от англичан. Она им, правда, не помогла. Но потом эту стену срыли на Манхэттене. И потом эту стену срыли, и получилась улица на этом месте. Уолл-стрит. Но там куча таких названий по всему Нью-Йорку, которые еще при... Ну, а Манхэттен, понятно, купили еще голландские поселенцы за ну, там, по-моему, то ли 24, то ли 60 гульденов. По-моему, 60 гульденов, они заплатили индейцам. Это была самая выгодная сделка века. Они купили у индейцев там какого-то племени. И на Манхэттене основали новый Амстердам, новый Харлем, Новый Брюкелен, который Бруклином стал. Это остров Стейтен Айленд называли островом Кроликов. Не, стоит он это в честь Генеральных Штатов. А в честь кроликов, короче, как-то по-другому. Ну, в общем, автобусные билеты на сайте Рубикон.